Сулпак. Обходитесь без лишних трат. Здравствуйте, друзья! Сегодня мы рассмотрим механическую геймерскую клавиатуру Alloy Elite от компании HyperX. В комплектацию также входят дополнительные клавиши, съемная опора для запястья и документация. Подписывайтесь на наш канал, а также на официальные страницы в социальных сетях. Ставьте лайки и, конечно же, обходитесь без лишних трат.